Хочу показать вам сегодня, как делается костер «Финская свеча». Костер представляет из себя чурку, прогорающую изнутри. Поэтому нам нужно взять любую пилу, которая у вас есть, свалить сушину, сделать чурки и начинать делать костер. Хочу сказать сразу, этот костер предназначен исключительно только для приготовления пищи. Им вы ночью не согреетесь. Этих финских свечей огромное множество. Я вам сегодня покажу только один способ, так как он максимально простой. В это время я уже отпилил чурку, и сейчас задача ее расколоть правильно. Раскалываем чурку пополам, потом еще и еще. Самое главное, чтобы лучи все сходились к центру. Далее выбираем серединки, ну и в принципе собираем костер. Когда мы собрали уже типа костер, нам нужно добыть много березовой коры. Эта береза, я так понимаю, умерла, поэтому я буду снимать кору ножом. Ага, ну ладно, здесь такая есть. Нож не пригодится. Сейчас мы это зачистим и поместим в центр нашей чурки. Я сейчас убираю трухлявый слой, он будет мешать горению. Теперь берем нашу кору и забрасываем вовнутрь. Рвем на кусочки небольшие. Все забиваем. Щепа, которая осталась, нам тоже пригодится. Мы ее сейчас забросим в центр. Нужно брать самые смоленистые кусочки. Видно сейчас, не видно. Темные прожилки на щепе. Вот нужно именно такие брать и ножом делать маленькие, тоненькие щепочки. То есть вот таким вот образом. Можно это делать и другим способом. Упираем в древесину щепку и ножом вот так вот стесываем все. Тут сучок попался. Ну вот так пошевелим, все. Вот такие длинные, хорошие, красивые. Вот, идеально. Все это кидаем также внутрь. Туда все это поглубже. Воздух туда будет поступать из щелей между полежками. Так что тяга должна быть хорошая. Вот таким образом все там пододвигаем.
Тоже супер плотно не нужно, иначе оно не будет все гореть. И опускаю туда. Смотрю, чтобы ничего не потухло. Сейчас древесина сухая, поэтому все должно отлично гореть. Я очень люблю этот костер. На нем можно не только еду готовить, но его можно и переносить. То есть здесь рукам моим абсолютно не жарко. Вот эта перчатка защитная для работы. Эта рука у меня открытая. Я спокойно прикасаюсь, все отлично. Жар только сверху находится. И никак по-другому.